росіяни їздять тут на машинах. А як тут їздить, блядь, тут? Все, краса. Охуеть. Вот это трасса у нас. Как сказал тут, блядь, покойный, блядь, да, Кузьма? Ёбаные пидорасы, каже депутаты, блядь. Ты дивился последнее видео? Нет, его? В Кривом Рогу он там был. У мене на стінці ВКонтакті є. Не доходили руки. Пиздець. Все, це траса починається. Це не надовго.